Всем доброй ночи, мои дорогие. Давайте посмотрим очень точное цыганское предсказание. Что стучит, что гремит, что дверь откроет и что сердце успокоит. Итак, расклад для вас, смотрящие мой канал. Итак, что стучит? Стучит. Гремит. Дверь откроет. И что сердце успокоит? И что сердце успокоит? Так, если потребуется, буду докладывать. Итак, что стучит? Ожидание, то есть чего-то долго вы ждете, то, чего вы очень долго ждали. Возможно, вкладывались, трудились, что-то взращивали. Было потрачено много энергии, настойчивости, сил, вашего терпения, ресурсов. То, что вы так долго ждали. А что это? Почему здесь обман? Сейчас посмотрим. Смотрите, здесь выходит мужчина, король пентаклей, который когда-то обманул ваши ожидания и ваши надежды. Если это не любовная сфера, то это может быть, ожидали вы, были обманы какие-то, да, вашей какой-то стабильности, по поводу своей стабильности, по поводу своей ресурсности. Это что стучит? Ну, давайте уточним. Да, здесь какие-то были сомнения. Все-таки, наверное, да, сомнения в отношении какого-то мужчины. То есть проявится какой-то мужчина, с которым было непонятно, были какие-то качели в общении. То есть то общение было, то общение не было. Он то появлялся, то уходил. И мог вас чем-то обманывать. Вот он здесь, этот человек, по карте дьявол, проявится к вам с каким-то заманчивым предложением. Это будет что-то новое, что для вас будет очень неожиданно. Это то, что стучит. Давайте смотреть теперь, что гремит. Так, четверка мечей. Это о чем? Стабильность. Так, какое-то время назад у вас было состояние паузы, необходимо было взять какой-то перерыв, успокоиться, успокоить свои нервы, привести мысли в порядок. И вторая четверка говорит о вашей стабильности, где вы находились в состоянии жадности. Это смысл в том, что вы не хотели ни с кем делиться своими ресурсами, своими эмоциями, и то, что вы бережно хранили и не хотели с чем-то расставаться. Гремит, посмотрите, рыцарь мечей. Кто-то прям резко, быстро и стремительно уже бежит и несется в вашу жизнь. Смотрите, это то, от чего вы ушли, то, в чем вы поставили точку. Гремит. Вот в том, то, от чего вы ушли, в чем вы поставили точку, вы приняли правильное решение, потому что в вашей жизни завершится период боли, переживаний, каких-то неприятностей, потраченных нерв. Вам идет десятка пентаклей. Это карта вашего изобилия, вашей стабильности, карта вашего достатка и радости. Это завершение каких-то проблем и получение нужного успешного результата.
Для кого-то это карта и семьи, то есть объединение семьи, восстановление семьи, соблюдение каких-то традиций в семье. Так, что дверь откроет? Карта мир, посмотрите, вы переходите с одного жизненного этапа к новому этапу. То есть вы прошли цикл обучения, получения опыта, и это благополучное было завершение для вас, потому что на этой карте женщина радуется. То есть дверь стучит, вы переходите на какой-то новый уровень. Да, рушится ваше прошлое, рушится негатив, рушится то, что невозможно было, ну, скажем так, с чем невозможно было продолжать дальше ваше развитие, где не было перспективы. Что-то, что давно назревало, но вы не могли от этого избавиться. Вот здесь показано, вот это разрушается, это что в дверь стучит. Так, дверь стучит. Так, смотрите, вы здесь будете закрываться от каких-то, уходить от каких-то конфликтов, от неприятных ситуаций, от столкновений, от каких-то ссоров, борьбы, от каких-то столкновений. Это то, что стучит в дверь. И у вас начинается период вашего саморазвития. Тройка пентаклей – это работа в команде, это нахождение нужных людей, нужных связей, то, над чем вы будете трудиться и в чем вы будете себя развивать. То есть совершенствование своих талантов и навыков. И что же сердце успокоит? А сердце успокоит, посмотрите, карта умеренности. Вы излечили себя или излечите себя, вы входите в гармонию с самой собой, вы теперь будете видеть баланс во всем. То есть вас не будет волновать какие-то стычки, сплетни, то, что, например, может вас вывести из себя, то есть у вас такого теперь не будет. Вы будете на все смотреть спокойно, рассудительно и всегда находясь в умеренности. То есть, да, эмоции какие-то, что негативные, что слишком всплеск каких-то эмоций, вы будете сдерживать. То есть вы научились быть в гармонии не только с собой, но и со всей Вселенной. Вот такой вот расклад получился. Всем пока!